Диджей-механик, ваши аплодисменты! И Дмитрий Ерохин, поверьте, оно того стоит! Добрый вечер! У меня появилась одна проблема. На салатовой ветке московского политена голову делает квещен с вопросом. На салатовой линии политена в целом не так и плохо. У меня появилось занятие грязью. Я не то что лопу 7-5, но моя хата с краю, мой офис в центре. Я один на проспекте моей вселенной. У меня появилось идея дела. Я делю не delicious, но все на плевла. Я не баба ни разу, и мне не лишится плевы. Но солидарная, но ты охуела. У меня появилось полпуда Будды. Я не Берта или какая-нибудь там Гертруда. Я редко умею писать без фальши. И вы догадались, куда я послал вас дальше. Галеон, сука, злой, авангардный поэт. Красит рожу и изредка странно одет. Может четко сказать и без тени сомнения, что дерьмовая вышла это стихотворение. У меня появилась, явилась, двилась, волос, вился, ну где ты, Вилсон, попросите меня, Голливуд.